Вот некоторые войны полюбили, но война настоящая, это духовная, между князей воздушных и духов злобы поднебесной, а не против тела и крови, потому что вот а стоит только чуть-чуть расслабиться. Вот я расслабился чуть-чуть, и вот кисть два раза Косточки-то тоненькие. А ты думаешь, там на два кило джоуля посильнее, ты хлопни, и треснет косточка твоя. А если за керматурин черепушку проломить, то разом все упадет. Э, там вот э, смотрю по правде много швали, весов в рясах, оборотней в рясах развелось, что экуменизма насаждают в основном, он прям толерантит не по-детски, что у него зловредное еретичество уже прогнило души его. Он забыл, что такое святая Русь православная. Он думает, что вот так вот он будет с нечестивцами базарить, и у него все получится. Ни хрена не будет. Это ты вспомни свое детство, и вот это у тебя в душе уже твой злой Эш Симпсон у тебя. Сейчас. Связь Что с... Сейчас. Да. Блин, я через минус 15 только буду. Ну давай. Да. да, по делам надо съездить. Если будешь связь... Здесь налаживать с духами, то все разлетится.